Nissan Qashqai, 12 год, пробег 117 тысяч. Имеется характерный стук при повороте руля лево-право. Особенно слышно его на кочках. Стук, дребезжание вот в этом месте, где рулевой вал соединяется. Будем устранять данную проблему. Проблема эта наблюдается с 60 тысяч пробега. Не было времени заняться этим вопросом. Вот решил устранить данную причину. Для устранения стука выбрал способ такой. На просторах интернета много способов, но считаю, вот самый надежный — это сверлим здесь вот отверстие, по металлу сверло 5,5. Потом вот имеем такие два метчика, первый номер, второй номер на 6, резьба единица, болтик, гаечка. Сверлим отверстие, прогоняем метчиком, закручиваем болтик, гайку, фиксируем до устранения стука без особой затяжки, то есть методом подбора момента затяга. Буквально чуть-чуть, чтобы устранить стук, чтобы вал нам не зафиксировать, чтобы вал продолжал ходить вверх-вниз. Вот будем пробовать сверлить по месту. Изобрел такую конструкцию, вставил с пластиковой бутылки вовнутрь. Она будет как контролька для сверления. Там есть зазор, наверное, с полмиллиметра. Вот, чтобы мне дальше не просверлить, будем сверлить, смотреть, чтобы не уйти дальше этой пластины. Ну, соответственно, стружка, чтобы летела сюда. Попробуем без демонтажа вала по месту. Вот отверстие готово. Вот таким вот образом. Одну сторону вала просверлили до пластикового ограничения. Все, сейчас будем пробовать по месту нарезать резьбу. Возникла небольшая проблемка. Дело в том, что метчик у нас имеет вот такое вот заострение. И когда мы его сюда вставляем, чтобы нарезать резьбу, а он у нас упирается в тот вал. Что будем делать? Сейчас возьмем болгарку и этот метчик отпилим под 0, чтобы у нас резьба нарезалась сразу. Будем пробовать. Вот так выглядит нарезанная резьба. Ну, там я уже смазку туда положил под болтик. Вот метчик, срезанный болгаркой. Простыми движениями
Вот этими вот пассатижами зажал, легкими движениями нарезалась резьба. Пробуем закручивать болтик. Так, сейчас стук продемонстрирую. Вот от руки закручиваю пока. Вот до конца от руки. Все, стука нету. Ну, для надежности немножко подтяну ключиком. Буквально немного. Контргайку затягиваю. Кстати, если вдруг кто-то будет делать, я бы рекомендовал сверлышко взять не на 5,5, ну либо на 5, 5,2, потому что резьба легко нарезалась. Мечик на 6, сверлышко на 5,5. Ну, какое было в наличии. Лучше, конечно, взять 5. Тогда резьба будет надежней. Все, наслаждаемся тишиной. Стука не слышу, слышу просто трение вала в кожухе. Ну и на руле где-то под рулевым шлейфом там небольшой скрежет. А так все, стука не слышно. Может, кому пригодится.